Да. Максим, я поздравляю вас с победой. Хотелось бы услышать короткие комментарии по игре. Игра была непростая, очень жарко. Спасибо. Люди, да, люди видно, нервничали. Я не играл, но по мне, наверное, видно, что игра была жаркая. Погода такая сейчас не, не соответствует футболу. Ну что скажу. Сегодня выиграли у очень сильной команды, несмотря на обстоятельства. Сегодня у нас не было более 10 игроков основного состава, так как они играют на областном. Несмотря на обещания Федерация футбола Полтавы не пошла на уступки, команды не пошли на уступки. Мы играли сегодня ребятами, он чернявыми. Кого собрали, кого смогли, сегодня все бойцы, все молодцы. Сегодня нам повезло, а везет всегда сильнейший. Спасибо. А в каком плане повезло? Ну потому что мы забили. Ты посмотри, игра ничейная. Игра ничейная была вообще. Нам повезло, везет всегда сильнейший. ну mm -hmm. же не может всегда не вести. Ну конечно да. Вы ставили судьям оценки, какие поставили? Не поставил еще Какие я, собираетесь я, ставить? Я думаю, что боковым я поставлю пятерки А центральному поставлю четверку Потому что э, он грубых ошибок не совершил Но я считаю, что он должен был удалять нападающего Гриценко, потому что он постоянно э, э, играл грязно, играл локтями, постоянно провоцировал наших футболистов. В, в премьер-лиге где-то на уровень выше его удалили на пятой минуте. Вот и все. Поставлю 4 только потому, что выиграли. Спасибо. Спасибо. Спасибо.